2012 год, Харьков. Испортил нам 9 мая дождик начинающийся. Ты быстрая вода, Синегир. Вон какой у нас парк стал. Чудесный. Сад Шевченко. Я уверен, что это не порядковый номер. Почти мой ровесник, только на 200 лет попозже. Я появился примерно здесь же. О, вот где у нас военный оркестр. Слушай, Харе Кришна, Харе Рама. Это просто... Я готов обратиться к ним с таким призывом. Харе Кришна, Харе Рама. Ну, ай-яй-яй. Обещали без осадков. Ну, что поделаешь. Юпитер сегодня на ближайшее расстояние к Земле не удалось мне поснимать. Может, еще ночью подснимаю. Ой. И празднование 9 мая. С оркестрами все нам дождик портит. Это Нина просила, все ради нее. Дождя ей нужна была. Ну лады. Сейчас памятник Шевченко захватим. И будем сворачиваться. Ой, зато как свежо, хорошо. Сразу стало. Бачу я тебе, синах, у долинок зелених. Я не про Шевченка, конечно. Так. У забутих стежках ти приходиш до мене. Ну все, з Днем Победи!